ревность со вкусом чеснока. Могло сработать, но у меня есть новый эклипс. А моя любовь живет на 25-м этаже. Здравствуйте, Адам. Пора просыпаться. До сих пор ты оставался в тени, наблюдая, как другие проживают свои жизни. Сколько крови вы готовы пролить, чтобы остаться в живых? Ты чего? Você falou pra mim de amor e talvez pra mim roubou meu coração. Penny. И даже очень глупо. И даже очень глупо.